профессора Костя. Такая же основная цель нашего проекта. В первую очередь, мы уже об этом говорили в самом начале. Мы прекрасно понимаем, что никакое оборудование, никакие технологии не будут работать эффективно, если за этим не стоят люди. Мы прекрасно понимаем, что нужно формировать новое поколение, в том числе магистров, которые будут способны владея современными технологиями, привносить их в реальный рынок труда и, соответственно, менять условия. Естественно, мы считаем, что за счет таких магистрских курсов, курсов магистрских программ мы повышаем стоимость человеческого актива, который мы называем студентом. Изменяя стоимость наших студентов, мы действительно изменяем стоимость нашего региона и в том числе нашей страны. Мы надеемся, что с приходом этих современных ребят действительно они могут использовать совершенно другие технологии. Мы прекрасно понимаем, что GIS это не виртуальные вещи, это вещи, которые используются сегодня современными компаниями, скажем, для прогнозирования, скажем, стоимости урожая. Мы прекрасно понимаем, что биржи не просто так работают. Мы прекрасно понимаем, что GIS в режиме реального времени дает всегда оценку, скажем того, что на самом деле будет выращено и, соответственно, позволяет прогнозировать фьючерные цены на этих биржах. Поэтому мы считаем, что подготовка магистров именно в этой области на основе тех технологий, которые предлагают нам наши коллеги из Глазго, из Швеции, я думаю, что это действительно поможет существенно изменить ситуацию. В ответственности каждого из преподавателей, которые проходили это обучение, но каждый преподаватель по своей специализации на основе месячной стажировки в Швеции были подготовлены вот материалы, которые сейчас будут представлены на слайдах. Это ГИС в экологическом мониторинге, это ГИС в водными и земельными ресурсами, это база данных информационных систем, это программное обеспечение э, GIS, это вступ в геотроники и э, английский язык для геоинформационных систем. А также готовится еще... Э, Две работы ⁇ это информационные системы и терминологические единицы информационных систем для аграрных университетов. То, что должно быть сделано. Также мы провели с 10 по 15 июля на базе двух университетов специальную летнюю школу. Несмотря на эту неформальную обстановку, это абсолютно нормально. Работа была достаточно эффективной. И вот западная система, которая предполагает организацию таких летних школ, она говорит, что отдыхая работа, действительно можно достичь серьезных результатов. Мы довольны тем, что наши партнеры проводили ежедневное обучение там, от 6 до 10 часов, в зависимости от того материала. И вот наши сотрудники, наши студенты имели возможность прослушать эти курсы. Было а, приобретено соответствующая компьютерная техника и программное обеспечение. Я хочу сказать, что сегодня мы столкнулись с определенной проблемой. Мы продолжаем поиск а, необходимого программного обеспечения, которое необходимо для гражданского университета. Пока возникают трудности, поскольку не все а, лицензированное программное обеспечение, которое необходимо для реализации проекта, находится на территории Украины. Мы ведем переговоры с нашими российскими партнерами для того, чтобы своевременно выполнить эту работу. Вот. Также к результатам относится то, что уже а, сформирован учебный план и утвержден а, в министерстве, и сформирована академическая группа, которая по этой магистрской а, программе, которая начинает вот, обучение, в том числе, насколько я да, знаю, у меня стоят лекции на следующей неделе на этом курсе. Ну вот так очень коротко а, о том, что а, мы делаем. Ну и а, я считаю, что а, Основные результаты, которые планировались по первому году, они в основном выполнены. И я думаю, что второй год нам удастся э, выполнить эту магистрскую программу и реализовать те цели, которые... Во всяком случае, пока у нас в этом отношении Если есть вопросы, я готов на них ответить. Если нет, я благодарю вас за внимание. И... Я хочу предоставить первому Уважаемые участники, уважаемые участники международной конференции, мой доклад будет логическим продолжением доклада коллеги Александра Владимировича и те вопросы, которые ну, уже затронуты, я буду пропускать для того, чтобы экономить время. Итак. Партнерами проекта мы были сказаны, два наших херсонских университета, и университет Шведский, и университет Глаза Каледония Университет. Значит, вот эмблемы вы здесь видите. Пожалуйста, вот здесь группа людей, преподавателей, которые прошли долгосрочное обучение в Великой Британии и в Швеции. Ну и видим панораму университетского города Евле и большого 15-тысячного университета города Евле, который является одним из центров ГИЗ-технологии и в Европе, и в мире. Фрагменты обучения преподавателей, потому что согласно проекту мы первое должны были подготовить тех людей, которые дальше будут э, ну, обучать обучать. Здесь фрагменты работы и, конечно, ключевым местом во всех ключевым, ключевой лаборатории учебно-научного процесса во всех университетах мира и Европы является научная библиотека, которая состоит из бумажных вариантов учебников и электронных, электронных учебников и учебных пособий. Пожалуйста. По этой Модели в Херсонском аграрном университете при кафедре ГИС-технологий организован тренинг-центр ГИС-АГРА. Сергей Яковлевич Плоткин доцент, его возглавляет этот центр, в том числе на этот центр, ну первая задача практическая, которая возложена руководством проекта ну, Европейским Союзом, Аграрным университетом и нашей облдэш администрации, это разработка реальных выпускных или работ, или диссертаций наших магистров, ну, которые должны пройти э, с честью программу э, контроль э, антиплагиат. Э, мы видим здесь фрагменты того учебного плана нового, который сейчас у нас проходит апробацию в Херсонском аграрном университете. Э, апробация касается новых дисциплин для Украины. Учебные пособия подготовлены, и мы этот опыт будем передавать другим аграрным университетам Украины, представители которых, многих университетов аграрных Украины, находятся здесь, здесь представители у нас э, Харьковского. Национального аграрного университета, Днепропетровского государственного аграрного университета, Николаевского государственного аграрного университета и других университетов. Ну, здесь фрагменты учебного плана, которые сейчас начали мы уже воплощать с 1 сентября которые ну, показывают, как наложением слоев и изменением во времени динамики мы можем осуществлять мониторинг, и, мониторинг, изучение и исследование изучаемого процесса для того, чтобы управляющим органам можно было принимать оптимальные управленческие решения. Вот для чего существует наука, для чего существует ГИС в любой отрасли человеческой деятельности. А магистры уже сейчас отдают себе отчет в том, что у нас специализация э, в ГИС, в управлении водными и земельными ресурсами охватывает очень серьезный и очень широкий спектр вопросов дальше и вот здесь ну схема наложения различных слоев на и для э, своими э, информаци... э, вернее, управляли своими деньгами как мы управляем информацией то мы бы все давно были бы банкротами Поэтому об этом не надо помнить тоже. Значит, уважаемые коллеги, мы а, подходим к финишу нашего а, пленарного заседания. Я хотел бы просто объявить, как мы будем работать дальше. Значит, сейчас до трех часов обед. С 15.30 до 18.30 до 18, 15 .30 до 18 .30 будет проходить работа секции. Она будет проходить на базе двух университетов. Значит, в Аградном университете в аудитории 92 и 131. Вот а, у нас в университете 512 аудитории, здесь на пятом этаже. Э, до 18.30, потом а, те, кто знает, мы в 7 часов здесь еще э, собираемся на неформальную встречу, а завтра будет работа продолжена в секциях с 9 до 13, в тех же аудиториях, которые я заявил, и в пятницу э, с 15.30 до 16.30 мы собираемся провести заключительное пленарное э, совещание для того, чтобы подвести итоги, подготовить итоговый документ, который бы определил а, нынешнее состояние и то, как мы собираемся работать дальше. Есть ли тут какие-то замечания, а, что, может быть, пожелания, предложения? А это да. Сейчас технические детали я прошу, если есть необходимость объявить Наташу, Семену, Владимир Шич, пожалуйста. Наташа.